Очередной Infiniti с стучавшим мотором. Вот она, злосчастная прокладочка. Картонная. Машина 12-го года. Постиглая участь Infiniti вода. 280 тысяч пробега. Поэтому, господа, очень тщательно смотрите за ними и меняйте на металл. Тут вот Дмитрий у нас дербанит Таха. Такой вот Таха у нас на Билштайнах. Был лифтованный, теперь стал не лифтованный. Поэтому следите за давляком.